это одна маленькая часть нашего турне. Мы провели четыре семинара в городах Днепропетровск, Донецк, Южный и Львов. Вот, и это был последний, последний наш был семинар в Киеве. Мы в основном, в основном идеи семинара заключались в том, чтобы улучшить защитные действия наших игроков, чтобы тренера узнали, как обучать правильно игроков, двигаться в защите, как играть с мячом, как противодействовать проходам. Это довольно обширный семинар. Ну, я надеюсь, что это поможет нашим тренерам распитать побольше игроков качественных и нужных в национальной сборной. В основном это приходили тренера детских команд и очень были заинтересованы. Я понимаю, что многим детским командам... Эти упражнения, может быть, еще рано делать, но все равно каждый детский тренер должен иметь их в виду. Нужно всегда помнить, что игроков мы готовим для большого спорта, и что эти упражнения и такие действия им пригодятся. В основном это были детские тренера, но и тренера профессиональных команд также нас посещали. Очень много тренеров было в Донецке, очень много тренеров пришло в Южном. Мы старались как бы, это провести не в очень официальном формате. Всегда общались и с тренерами, и со зрителями, и с ребятами. Всегда старались перевести это в какую-то шутку, юмор. И даже где-то мы сказали игрокам, что... Мы сейчас заставим вас бегать площадки, если вы не выполните одно очень серьезное действие. Нужно улыбаться. Ребята сразу поменяли свои отношения, поняли, что это не тяжелый труд, а это труд, который может доставить удовольствие и выполняли упражнения лучше.